Итак, это первый промах. Сегодня обещали дождь, но он будет только в 4. Но мы отчаянные туристы, мы все равно поедем делать гигантский костер. Пока эта туча разреженная, будет разве что пару капель. А когда уплотнится в кучевое облако, вот тогда будет буря. Туча уже начинает покапывать. Ё-моё. Хотелось бы, конечно, взяли с собой Жорочку. Хотелось бы, конечно, сегодня успеть не только костер забомбить, но, блин, и палатку разложить. Но уже не факт. Сегодня, кстати, повитание весны. У меня на территории был великий срач. Я сходила, убрала. Чтобы завтра дождем не убирать. Я нашла вот такой красивый шарочек. Дровишек нормально. А это мой брелок на сегодня. Знаете, там рюкзак я нормально организовала себе из сумки. О, надеюсь, что да. Смотрите, чтобы подниматься вверх дурным, как мы, сделали даже вот этот пандус. Короче, нашли одно место. Костер, конечно, благодаря ветру разгорелся. Ну, короче, я случайно подпихивала бумагу, дотронулась до горячей доски. У меня прилипло вот здесь, видите, где беленькая. И вот здесь штаны баллоневые. Я не стала вот так вот. Потому что, блин, штаны дорого стоят, а кожа сама бесплатно отрастет. Так что нормально. У нас самых очень охрененный из всех, смотрите, костер. Потому что у нас миллион дров. Потому что мы гении. Если не считать, что у меня задница горит, то все хорошо. Нужно залезть на вот эту крышу. Поэтому стрелять. Это первый промах. Наш костер великолепный, как обычно. Так. Ветер нам не мешает, костер горит. Все окейушки. Все, пора отсюда, наверное. Видишь, вот? Конечно, это не сложно. Не, вообще на высоте всегда зашли. Так, вот. Попадает. А, телефон. О, надо фоток наделать. Сейчас божественное фото на природе. О, да. Так уж вышло, что мы сейчас идем пить водку. Так что, если там будут видосики очень такие странные, я буду такая, не удивляйтесь. Погнали! А костер все еще охрененен. Вы только смотрите, как... Вот он. Йоу. Этот охрененный костер. Дождь сегодня красавчик, дрова спрятали, а вот это я закрыла домиком. Потому что нас должно хватить до ночи. Приступаем. А, блин. К жарению сала. Знаете, сколько я уже сала не ела? Вы даже представить не можете, сколько я уже сала не ела. Уже стрелять, блин, у нас что-то это не хватает газа. Ты подзарядил или что? Да, перепоменял баллончик на новый. А, тогда ништяк. В принципе, можно. Давай. Настольный футбол. Это шишка типа мячик, да? Ну, типа шишка-мячик. Ты должна ставить вот тут. Вот, видишь, где ручки у тебя? Вот там, мозг. Ну. И гнять, видишь, вот эту фигню. Так стучи. А, так что они только между собой? А, я должна не пропустить и ударить. А как ударить? Ну, обращаю. Тут. Раз, все, гол. А. Моя палатка, она должна быть как полиэтилен. Нет? А я когда раскрывала, мне казалось, что она полиэтилен. Не знаю. Странно. А ты какие-то колышки вколачивал? Капец, так быстро сделала. Я такая тупая. Что за тупая? Нормально все. Блин, а это видите, как костер это волка нагоняет? Ну должен! Ну блин! Это видос должен получить за часов. Виталику просто гений.